Когда мы показывали игрокам первые прототипы нашей игры, они задавали вопрос, почему никто не сделал этого ранее, это же круто. Однако многие фанаты футбола реагировали иначе. Они спрашивали, как футбол может быть пошаговым? Ведь это динамичная игра, где драма, где накал страстей. Интересно, что для традиционных игр, таких как XCOM, подобные вопросы не возникают. Но ведь перестрелка — это тоже динамичная ситуация. Однако если убрать оттуда все самое скучное и оставить возможность принимать тактические решения, то перестрелка становится интересной пошаговой механикой. Также и у нас. Мы убрали все самое скучное, что есть в футболе, оставив лишь возможность принимать интересные тактические решения. В итоге результаты матча зависят не от вашего умения быстро нажимать кнопки на геймпаде, а от того, умеете ли вы рисковать, умеете ли вы планировать наперед, умеете ли вы стратегически менять планы. И когда вы вникаете в игру, разбираетесь в пошаговых механиках, вы начинаете чувствовать ту настоящую футбольную драму, будь то гол на последних минутах, потеря мяча, контратака. Многие фанаты пошаговых игр, которые раньше не любили футбол, поиграв в Football Tactics and Glory, писали нам, что теперь они заинтересовались этим видом спорта. В 90-е я очень много играл в различные футбольные менеджеры. Но что мне в них не нравилось, это то, что ты никогда точно не знаешь, почему ты выиграл или проиграл. Помню один матч, который я выигрывал со счетом 3-0. Во втором тайме вместо одного из нападающих я выставил защитника. Я не ожидал проиграть, но в итоге проиграл со счетом 3-5. Почему? Мне всегда хотелось изучить команду противника, найти бреши в ее защите, проанализировать ее сильные стороны и на основании этой информации выставить грамотную тактическую схему. Но что я получал? На меня вываливались миллионы циферок, миллионы табличек, множество тактических настроек. Я никогда точно не знал, почему я выигрываю или проигрываю матчи. Многие годы я не мог понять, как же мне сделать такую игру, о которой мечтал, которая бы давала хорошую обратную связь на решение игрока. Я люблю пошаговые игры, играю в них с запоем. Однажды после прохождения японской RPG Persona 3 я понял, что в основе ее боевки лежит интересная идея. Там есть базовые атаки, которые наносят средний урон, а есть магические атаки. Если, например, вы наносите электрический урон противнику, уязвимому к электричеству, то ваша команда получает одно дополнительное действие. Меня осенило. Мы можем положить эту идею в основу той игры, о которой я давно мечтал. Хоть основной принцип мы взяли из боевки Persona 3, создать механику матча было очень сложно. Одно дело, когда у тебя в бою участвует 3-4 персонажа с одной стороны и 3-4 противника. Совершенно иное дело, когда у тебя в матче участвует 11 футболистов с одной стороны, 11 с другой стороны, у каждого есть параметры, навыки, умения, таланты. Это значительно усложняет игру. Нам приходилось все изобретать с нуля, пытаясь выразить драму динамичного спорта с помощью пошаговых механик. У нас очень долго ничего не получалось. Мы чувствовали, будто бьемся головой о стену. Однако со временем, шаг за шагом, механики начинали работать. И когда мы создали первый вариант искусственного интеллекта, он удивил нас тем, что показал такие комбинации, о которых мы не подозревали сами. Футболисты могут выполнять базовые футбольные действия, такие как пробежка, пас, отбор, удар по воротам. На ход вам дается 3 действия. Успешность действий зависит как от параметров футболиста, так и от его положения на поле. Например, находясь далеко от вражеских ворот, нападающий получает штраф к точности. Поэтому, как и в реальной жизни, нужно стремиться бить по воротам с как можно более близкого расстояния. Успешность противостояний зависит от бросков кубиков. Например, если у вашего нападающего точность 10, то он бросает 10-гранный кубик. Если у вратаря противника защита 20, то он бросает 20-гранный кубик. Кто выбросит больше, тот и выигрывает противостояние. Но это лишь базовый слой игры. А сейчас я расскажу о том, что делает игру действительно глубокой. У многих футболистов есть навыки. Это особые действия, которые дают вам уникальные игровые преимущества. Например, пас на ход позволяет вам за одно и то же действие переместить вашего напарника на одну клетку и дать ему пас.
Но и это еще не все. Самое важное это то, что если вы выполняете навык успешно против противника, то вы получаете одно дополнительное действие. Таким образом вы можете продлить ход с 3 действий до 4, 5 или даже более. Однако продление хода даже на одно действие зачастую достаточно для того, чтобы создать отличную атаку и забить гол. Но и это еще не все. В игре есть классы. Когда вы играете в обычную РПГ, у вас есть маг, лучник, воин, вор. А у нас есть футбольные классы, такие как свободный защитник, атакующий полузащитник. И у каждого класса есть свои особенности. Например, большинство классов может перемещаться на одну клетку, а фланговый полузащитник, когда он находится на своем фланге, может перемещаться сразу на 4 клетки. Или, например, атакующий полузащитник может выполнять ложный удар, таким образом выманивая противника на одну клетку ближе к себе и открывая брешь в защите оппонента. Теперь представьте, сколько различных комбинаций можно создать со всем этим разнообразием. Ведь в нашей пошаговой механике есть и другие элементы, такие как погода, мотивация, пенальти, штрафные, угловые. Я счастлив, что мы преодолели сложности и создали действительно уникальную, затягивающую игру, о которой я сам как игрок давно мечтал. И теперь, когда мы выходим из раннего доступа, мне хотелось бы, чтобы все фанаты пошаговых игр и футбола ощутили этот новый игровой опыт, свежий взгляд на футбол.